королевстве, где все тихо и складно, где ни бой, ни катаклизмов, ни бури, появился дикий вепрь огромадный, то ли буйвол, то ли бык, то ли тур. Сам король страдал желудком и астмой, сильным кашлем только страх наводил. А тем временем зверюга ужасный, коих лес, а коих в лес волочил. И король тотчас издал 3 декрета: зверя надо одолеть наконец. Вот кто отчается на это, тот принцесс поведет под венец. А в отчаявшемся том государстве, как войдешь, сразу наискосок